Зна знаете, пацаны, мне когда-то сон приснился. Значит, байкал, байкал, и выходит из него э чудовище такое древнее, э ну, типа динозавра. И татуировка. Понимаете, Но... лапу вот так вот, а у него как кистина лапа такая, а внизу белая, как-то странно. И на ней татуировка. Я люблю Россию, значит, написано. Ну да, сон такой мне сегодня приснился Татуированный динозавр. А ты откуда сам-то? Из Белгорода. Нет. А мы с Мурманской. Откуда? В Мурманск А, вы Мурманские? Моряки, значит со. Это понятно. Да. Это понятно. Морячки, говорю. Да нет, нет, нет. Нет, почему? Ну, почему? вот э, я планирую, короче, пойти, короче, это. На контракт? Знаешь, за Родину пойти. За Родину О, за, сра... за Сталина, блин. Вы что, идиоты, что ли? Вы что, Почему? Ну, ну, подумай сам. Вот я уже четвертый год здесь трублю. Ну, правда, сейчас уже в кабинете дослужился. А до этого два года по полям. Вот у тебя зубов трех нема, а у меня ноги. У меня? У меня их дофига нема. О. а у меня ноги. Ну, а какой хитрый? Меня вот прямо уговаривают. Кто? Жена? Нет. А кто? Ой, да... Ну, у меня надзор, короче, я только недавно Нет, освободился. Ну... А, ты, ты на условно-досрочном? Нет, э... мне на надзор, надзор. Еще раз, не понял. Надзор, надзор. А, у тебя надзор, надзор. надзор. у тебя надзор. А, да. Я а, тебя да. понял. Ну, конечно, тебя уговаривают. Конечно, уговаривают. Нет, как нет, судимость нет. обещают снять. Ну, ну я не знаю. Дело, конечно, твое. Деньги-то немалые, в принципе. Но получишь ли ты их? А Дело-то не в деньгах, туда идти, то ту дорогу в один, ну. В один конец. В один конец. В один конец. Да. Просто пацаны билет, вот, билет, уходили. А как мне. тебя зовут? Меня? Да. Илья. Илья. Меня зовут подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Скажи, Илюшенька, Что? чтобы Родину защищать, должна же с Родиной какая-то беда случиться, на Родину кто-то напасть должен, правильно? Ну, как бы уже напали. А кто на нас напал, Илюша? А кто на нас напал? Да, не это не наша ну, война бы, не Напали, как бы, ну на нашли понимаешь? Наша... А вот мой дед, например, в сорок пятом году на Берлин напал. Так что это мы на Германию напали или это она на нас напала? Это защищались. Правильно, и они. Мы правильно, прав, правильно, Нет. пацаны, правильно. Так вот мой дед в сорок пятом году не нападал на Берлин, он защищал советскую мы он защищал советскую Берлин. родину от немцев. А потом погнал немцев в Берлин. Так вот, тут же ситуация такая же. Это ж мы на них напали, а они защищают. Мы, а кто же на них напал? Не американцы? Не американцы же на них напали, Илюша. Это же мы напали. Это мы ввели войска в... Не, мы не напали. Как не напали? А на кого мы напали? На Украину. Мы защищаем как мы можем защищаться, если на нас никто не нападал? Можно я поговорю. От чего мы защищаемся, если на нас никто не напал? Не, на нас это. Не, ребят, понимаете, когда люди защищаются, на них кто-то нападает. А если люди бьют первыми, то это не защищается, называется. Это называется бьют первыми. Это агрессия называется. Вот если ты на улице, я вот если ты на улице мента в морду ударил, то это ты на него напал или он на тебя? Я просто в политике не силенка, Так я тебе и объясняю, на войну ты пойти, конечно, можешь, безусловно. Но что ты будешь своим детям рассказывать? Да зачем что-то рассказывать? Ладно, не кричи. Если Бать. я еще выживу. Бать. Нет, то, что ты выживешь или не выживешь, Бать. это, конечно, вопрос десятый. Это, это я согласен. Но вот мой дед мне рассказывал, как гитлеровцы бомбили э, Белоруссию, как гитлеровцы бомбили Украину, как гитлеровцы бомбили Россию. А что ты будешь рассказывать своим детям? У тебя дети есть? Да, сын растет. Правильно. И ты ему будешь рассказывать, что папа пошел э, захватчиком на чужую землю, да? Нет, а почему почему? нет, наоборот. Как? Ну это же чужая земля. Если ты, в дом к соседу, если ты в дом к соседу вломился, то это называется в Уголовном кодексе ограбление. Правильно? Или кража. Ну, или кража, если ты без взлома проник. А когда ты приходишь на землю соседа с оружием, то это называется агрессия. Как нет, Илюша? Более того, более того, Илюша, в Уголовном кодексе Российской Федерации есть статья, если мне не изменяет память, или 382, или 386, ведение, развязывание, подготовка агрессивной войны. И ты сразу под нее подпадаешь, как только контракт подписываешь. Дядька, ты меня походу прокачиваешь, да, нормально? Нет, я просто хочу, чтобы ты живой остался. Знаешь, какие у нас потери? Спасибо. У меня реально на э, Белгородском госпитале проходняк больше недели, пацаны, не лежат. Кто-то в землю, а кто-то дальше. Э, знаешь, что такое самовар? Ну, если сидел, знаешь, что такое самовар. Это когда ручек и ножек нет. Вот такими домой едут. Хочешь таким? Умереть – это полбеды. Самоваром вернуться – беда. Потому что друзья твои от тебя отвернутся. Они не будут тебя всю жизнь до конца твоих дней дохаживать. Жопу, жопу за тобой мыть не будут уж поверь мне а то все герои сидят дома блин ты сходи у себя в мурманске в госпиталь посмотри кто там лежит в белгороде я живу прямо на линии фронта понятно, что, ну, ты не хочешь войны. Говнячая эта война. Это война только за одно, пацаны. Это война только за одно. Только за одно. Чтобы одно мерзкое рыло просидело при власти в Кремле подольше. Только за это война. И пацанов гибнет сотни тысяч вот там за ленточкой именно за это. Потому что никто на нас не нападал. Ни один украинский солдат до того, как мы стали их бомбить, не зашел на нашу российскую землю. Ни один. откуда у меня такие сведения? Что? прилетают беспилотники ну, то есть... Мы же это начали. Или они должны вот так вот голову наклонить и сидеть не отсвечивать? Понимаете? Так они, они, они же не терпилы, мальчики. Они не терпилы. Они такие же серьезные, суровые пацаны, как и мы. Просто немножко умнее, чем мы. Просто немножко умнее, чем мы. И мочат они нас. У нас потери... У нас потери в лучшем случае. Это три наших против одного их. Это в лучшем случае. При самом оптимистичном подсчетом. А при реальных это пять к одному мы теряем. И ты хочешь, чтобы твой друг пришел домой в этом состоянии? Ну, пожалуйста, иди. И главное, за что? Только с одной Нет. целью, чтобы Вова посидел в Кремле. Правильно? Что? Каждый выбирает свою судьбу сам и строит ее как он хочет, правильно? А я ж тебя не агитирую. Нет. А я тебя не агитирую. Хочешь иди. Ради Бога. Мне все равно. Я пошел. Дурак. Я дурак. Хочешь быть таким же, как я? Иди. Не, когда, когда у тебя нечего тебе, тебе терять, почему? Бы а нет? я не теряю. Меня дальше фронта не пошлют, меньше взвода не дадут. Я тебе поэтому и правду я говорю. говорю. Я тебе поэтому и правду говорю, что дальше фронта меня не пошлют. Мне тюрьма уже не страшна, и меньше взвода мне не дадут. это понятно, понятно. Ну что это ну если мне не, нечего терять, я хочу. Ну там, допустим, если это мое призвание воевать. Почему нет-то? Ты же вор, я вор, ну ну пускай мелкий, пускай мелкий, пускай без значения. Ну наверняка ж наверняка ж понятии... Наверняка же при понятиях, пацан. Нет, без понятия. Вор должен сидеть в тюрьме. Украл, выпил, в тюрьму. Украл, выпил, в тюрьму. А здесь, а здесь, еще хуже. Выпил в могилу, выпил в могилу. Здесь без тюрьмы. Здесь без, здесь без, без промежуточного этапа. У нас, те, кто не, у, нас, у нас тех, кто не хочет идти в штурм, закрывают в бочки, такой, знаешь, в которых говно перевозят. Закрывают ну, в бочке и держат, пока не согласится. И не кормят. И Это же так же и с вами будет. с пацанами со своими. А как делать-то? Что делать? Да подожди, отказываться, подожди, А что значит отказываться? Он я же не сам не идет. идет. Его же никто не тянет. Я с пацанами, вот, которые сейчас там, я разговариваю. И они такого не рассказывают. Ну, приезжай, сам посмотришь. Кто же тебе будет рассказывать, дурак? Чем больше таких, как ты, приедет, тем лучше им, тем больше у них шансов выжить. Идиот. Кто ж тебе такое расскажет? Не, ну хочешь, хочешь, есть умирай ради бога. Я бы тебе тоже не рассказывал, если бы я на своей шкуре этого не чувствовал. А я тебя не знаю, мне тебя в общем-то жалко где-то. Даже. Ты представляешь, я... там ротация ротации не было уже, ну как минимум полгода, вот по крайней мере в тех подразделениях, где я. Уже минимум полгода. И каждый такой дурачок, который приезжает с Мерняка, как ты, это шанс на то, что кого-то отпустят в отпуск. Поэтому я бы тебе тоже рассказывал. А у тебя какое звание? -то? Какое? Рыбак у меня звание. Рыбак я. Рыбак? Да, рыбак. Не, говорил про я, у вас какое, я да не Какая звание. разница, какое у меня звание? Ты правду да. слушай, а не звание мое. Зачем тебе мое звание? Настучать хочешь или что? А я ж тебе уже объяснил. Я... Мне уже хуже не я сделает. Тупор. Мне уже никто хуже я... не сделает. Я же вор. Да я не знаю, кто тупор. ты. Тупор. Я не знаю, кто тупор. ты. Тупор. Тупор. У тебя просто шанс. У тебя просто есть маленький шанс жить у себя в городе, у себя в стране. Может, там где-то какую-то бабу себе найдешь. Может, товарища трахнешь. Мне все равно на самом деле. Все равно ну, вот так. Ну, так, так, так. Кого-то там, кого там драть будешь. Но ты живой будешь. Отец, молодец, молодец. Ты, да. ты вообще, Валя, помолчите. Разговаривайте. Я понял. Ваши Смотри, какая ситуация. С одной стороны, вопрос. Да, подождите, да, подожди. Я всю жизнь сижу в тюрьме. Что-что? Всю жизнь сижу в тюрьме. Так ты живой. Не, понятно, что Из тюрьмы меня... есть шанс выйти. Из могилы нет шанса выйти. У меня жена, у меня ребенок. Вот есть тяжело, мы отдельно живем. И поэтому надо пойти. Либо кого-то убить, либо умереть. А умереть это быстрее. Еще раз тебе говорю, у нас потери пять к одному. Понял, что тебе вообще, блядь, грязя-то, блядь, человек. Да, пять к одному, да, да. Я понял, о чем он говорит. С одной стороны, ты правда. да, твоя правда, отец. Твоя правда, да. Я понимаю, что по новостям... Я, типа, не я каждый день отправляю матерям мертвых парней. Каждый день. А, ну и не по одному. И как, и как справляешься с этим? Плохо. Ну, вот, не, ну, а ты понимаешь, я представляю, я представляю, я представляю. Грудь весят постоянно. Грудь весит. ты что, заебал? -то? Ты понимаешь, о чем он говорит? Еще? Плохо не справляюсь. Не Плохо. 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 Два инфаркта у меня уже было. Ну, да, это... да, да, вездеца, да, и Противдая. меня хрен списывают. При всем при этом меня хрен списывают. Что... А, да. Неважно, не а, не самая... не неважно. не важно, не важно. Заеб... Да. Не важно, не важно. Не будешь, меня... не а, важно. При всей ситуации оставаться человеком. Очень трудно оставаться человеком, когда ты осознаешь, что тебя послали на войну не за родину, не, не за то, чтобы защитить Мурманск или Москву, а за то, чтобы Вова подольше посидел у руля. Вот это хреново. И ты из-за этого должен идти в чужую страну кого-то убивать. Да чего ж ради-то? Так не, а почему они приехали вот эти, ну как бы наемники? Какие в жопу наемники? При... Ты хоть одно интервью у нас в Телеграм-каналах, на Ютубе, где-нибудь. Видел хоть одно интервью с одним, хоть одним наемником. Хоть одним. Пленным. Ну, то, хоть сейчас, одним пленным наемником. Не... Вот я иногда общаюсь с их пленными. Я веду допросы пленных, как военная контрразведка. Я ни разу! Не общался ни с поляком, ни с американцем, ни с немцем, ни с французом. Какие наемники в жопу? Кому ты веришь? Ничего у нас, если хочешь сказать, это вы. Если бы была куча наемников, уже все телеграм-каналы пестрили. О, взяли в плен э, американского наемника. Вот вам видео допроса. Ни одного нет. Таких... Да брехня это все. Прекану. Брехня это все. Брехня. Глаза разуй. Да я, я говорю то, что это мне говорили люди. Ладно, и... его Илья зовут. А как тебя зовут, Идейный? Как? Дима, Дима. Дима, а теперь вот представь себе ситуацию, Дима. Ты, э, ну вот ты какой-нибудь армейский начальник. Ты всем рассказываешь, что э, с той стороны никаких украинцев нет, одни наемники. Так возьми в плен хоть одного, да и покажи. Но за 4 года ни одного нет. Сразу же. Но надо же как-то вести агитацию. Одного-то можно было хоть в плен взять? Но это же логично это вот было бы. Если его ни одного нет, то логично сделать вывод, исходя из того, что я вижу ежедневно, что их там просто нет. У меня пленные только украинцы. Среди них есть и русские, и армяне, и евреи, и грузины. Но в Украине разные люди живут. Но они все с украинскими вот. паспортами. Ладно, сидите лучше в тюрьме, пацаны. В тюрьме, в тюрьме лучше. В тюрьме, в тюрьме макароны на ужин дают. Да, суп с потасиных голов. это лучше, пацаны, чем жрать землю. Честно, это лучше, чем жрать землю. Это лучше чем, это, лучше, чем, это лучше, чем сидеть в окопе. А там же земля, я вам скажу, там земля, если дождь прошел, там ты по пояс в грязи. Там земля, как масло черного цвета. Если ты там завяз, то все. Из, лучше в тюрьме, чем с, в окопе с мозгами друзей. ты нечего терять. И ты знаешь, что не сегодня, а завтра ты сам сдохнешь. И ты, и ты это понимаешь. Я еще раз тебе повторяю. И... Из тюрьмы выходят, из могилы нет. Я на воле, да, на воле. Я, я у меня такое мнение, да, ну вот, не сегодня, а завтра я сдохну, да, ну, ну или так. А так я пользу кому-то принесу. Какую? Кому принесу. ты пользу принесешь? Тем что, детям, тем, что семь... ты ум... тем, что ты умрешь, или пойдешь оккупантом а? на чужую землю, это будет польза. То, что я умру, хотя бы что-то, ну, как бы, принесу. Хотя бы. Ну, вот у меня. Я, вопрос, сейчас, да. я сейчас накрою реквизиты. Вот у меня э, формуляр на заполнение выплат посмертных. Вот. Это на одного человека. Вот таких вот у меня стоит здесь. Вот такая вот стопка. Из них выплаты получат процентов 10. А, оно как, да? Потому что кто-то был без бронежилета, кто-то без берца, кто-то без каски. Все это без выплат. А, да, я слышал, слышал это. Ну все, я же говорю, процентов 10 получат. Поэтому все вот эти вот басни э, телевизионные, это, это телевизор. Угу. Да, да, я согласен с тобой. Да, Ладно, я. пацаны, я вас понял. Мне сказать вам больше нечего, дальше думайте сами. Нет. Что? Не, приятно, приятно было пообщаться, да, ну что-то где-то вы нам глаза открыли, да, ну, где-то так. Ну. Да нет, я... Есть о чем задуматься. Ну, просто, ну, я тоже человеку вот пригло... ну, предложили, я тоже ему ну, говорю... Ну, не, мне не да, я говорю, ну ты по побудь, Там давит, давит. По полгодика хотя бы... А, на тебя, когда, а тебя когда а, закрыть хотели, они же на тебя тоже давили? Нет, Нет это, я это рад... было я 7... лет назад. Ну я понимаю, я... вот когда тебя закрывали, на тебя тоже следаки давили? Нет. На меня, на меня, меня... Меня закрывали еще, блядь, 5 лет назад. Это вот. я понял. Я вот вышел, короче, под нас Подожди, ну тебя закрывали, тебя допрашивали, тебе говорили, давай сознавайся, будет легче, меньше дадут. Правильно же? Нет, это не было, нет, не, не, нет, было, нет, это, нет это, это, не было нет, этой а Не было. а за что тебя вот закрывали? Все это... только начиналось. 158. Это что? Ну я же не прокурор. Красный, мошенник. Я понял, я тебя понял. Ну ладно, я вам сказал, мальчики, ваша перспектива. Я тебе скажу статистику. Штурмовик. Штурмовик в подразделениях и частях на моем направлении в среднем живет два дня. Это твоя перспектива. Это твоя перспектива. Ты услышал? Да, они их не обучают на да. полком. Два-три дня есть. Все, пока.